Делаем банановую кашу. Лучше мять руками. Банановая каша, вот она. Каша банановая. Потом вон кипятится вода в чайнике. Потом нальем воду. А потом мед и лекарство, кто болеет. Сейчас. Это Макс. Так. Поставим. Вот. Банановая каша. Лучше это руками давить, чем ложкой. Ложкой бы я сейчас еще давил. Да? Ну. Лучше мять вот кулаками. Вот это банановая каша. Лучше ее мять кулаками, так, чем ложкой. Ложкой будешь сейчас мять еще. И потом кипятите воду и заливаете это. Сейчас вода кипятится. Разольем. 400 миллиграмм кипяченой воды. Ну, 30 минут должно стоять. Чуть-чуть стоит. А может как раз горячую надо? Не знаю, там просто кипяченой воды.